Он будет соединяться вот здесь, вот от этой стены до вот этой лестницы. И потом наверх. А варим мы ее из вот этих труб. Вот она. Режем и варим. Получается, отсюда у нас он должен соединиться вот здесь. Будем заваривать или что? Не прихватывай, просто надави. Держишь? Да, зажал. Держись. Здравствуйте, друзья! Меня зовут Максим, я приветствую вас в магазине компании Светбери. Сегодня я расскажу вам о такой вещи, как сварочный аппарат компании Risante, а конкретно о модели SAI 220 ампер. Это сварочный аппарат инверторного типа, использует дуговую сварку. Сразу же отличие от трансформаторных аналогов тем, что он имеет маленький размер и небольшой вес, всего 5 килограмм, что позволяет его носить на плече с собой, в принципе, везде. Так, что есть по этому сварочнику? Во-первых, плавная регулировка тока, клемма подключения, индикация сети, индикация перегрева. Кстати, этот аппарат оснащен системой защиты от перегрева. Так, и принудительное охлаждение кулером. Также с этим аппаратом в комплекте поставляются провода, паспорт и картонная коробка, которую, скорее всего, вы не будете использовать. Так, в данном аппарате есть три очень классные системы. Это система антистик, система защиты от прилипания электрода. Система Hot Start, это система, которая позволяет прибавлять значение тока, чтобы начать сварку более качественно. И также система Art Force, или в простонародье форсаж дуги. Эта система позволяет также прибавлять значение тока в тот момент, когда дуга либо рвется, либо гаснет, что, соответственно, предотвращает от прилипания электрода к металлу, и можно было его быстренько оторвать, и очень легко. Так, как я сказал, аппарат компактный, небольшой вес. Еще одно преимущество от его аналогов – это то, что этот аппарат работает в минус 30, чем другие аппараты похвастаться не могут. Очень классный аппарат, покупайте в магазинах Светбери, покупайте в интернет-магазинах, покупайте в Красноармейском, покупайте на Тулака. То есть в любом из наших магазинов можно это приобрести, получить бесплатную консультацию. Так, гарантия на данный аппарат 24 месяца, бесплатного сервисного ремонта. Обращайтесь, покупайте. Так, также, что можно приобрести с этим очень классным, очень качественным сварочником? Конечно же, можно использовать электроды Risante. Пожалуйста, килограмм 215 рублей. Здесь у нас диаметр двойка. В чем преимущество, кстати, этих электродов? Они такие же хорошие, как и все, даже лучше. Лучше в чем? Они не прожигают тонкий металл, ну и также они не прилипают к металлу, когда вы варите или что-то произошло, там, не знаю, ток пропал, например. То есть тоже очень качественно, советую, и советую не только я, советую все. Электроды приобретайте, целый килограмм, цена невысокая, качество отменное. С вами был Максим, компания Светбери. Приходите, покупайте, заказывайте в интернет-магазине. Ждем вас. Всего хорошего. Получается, чтобы собрать эту лестницу, надо просто взять, правильно все порезать и потом все собрать сваркой. Что, говори, я тебе выложу. Давай, как надо сделать правильно? Да, чтобы правильно делать, надо порезать и... Так. Делом заниматься надо. Ну, давай, говори, что надо делать? Головой думать, Так, подготовить все. так. План, рисунок, потом расчет. А я еще сказал, расчет порезать и собрать. Все. Как у него быстро получился. Вот такая лестница получается. Смотри. А что там? Шаг.
Ну, это где-то 18 сантиметров, да? 40. Сейчас буду варить лестницу здесь. Вот в этих местах. Сварили лестницу. Варили 3 дня. Да, 3 дня и 3 ночи. Лестницу покрыли грунтом.